Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракату, уважаемые братья, уважаемые сестры, истинная хвала и благодарность Аллаху Субханаху ва Та'аля. Каждый год с наступившим месяцем Раби'аль-Ауаль, это месяц рождения пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, с чем поздравляю всех мусульман, начинаются дискуссии между мусульманами по отношению к празднованию или отмечать ли месяц или день рождения пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям, между теми, которые категорически запрещают, называя его это бид'ат, и те, которые дозволяют его полностью и отмечают. Хочется с вами поговорить по поводу этого вопроса для того, чтобы для себя выяснить определенные важные моменты, которые люди используют в ходе дискуссии. Конечно, решить вопрос однозначно и полностью невозможно. Это дискуссионный вопрос, который наверняка останется до судного дня. Потому что люди разные, понимание людей разные, понятия у людей разных. Это естественный процесс и естественное состояние. В течение двух видео, иншаллах, попытаемся выяснить, но прежде всего, первое видео я начну разговор о понятии бид'ат, потому что чаще всего люди используют в своей аргументации именно слово бид'ат. Бид'ат, который переводится как в новшество, как новое. Несмотря на то, что русскоязычный словаря дает толкование бид'ат как ересь, некое новое религиозное направление. В исламе те, которые придумают новые религиозные обряды, называется бид'атом, отвергнуто, не принимается, потому что религия, оно совершено. Что такое бид'ат? С точки зрения языка или словарного значения, это нечто новое. Абда придумал что-то новое, прежнее, которое не было. Аллах Субхану ва Та'аля в Коране говорит: «Бади'ус самавати вал ард». Первый создатель небес и земель. Тот, который сотворил небеса и земель из ничего и не наподобие чего-то. До этого они не были знакомы. Также Аллах Субхану ва Та'аля в Коране говорит про пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям: «Вама кунту бид'ан минар русуль». Я не был из новых явлений или новых посланников. Я же не был бид'атом среди пророков и посланников. До меня были тоже пророки и посланники. И я пришел наподобие тех пророков и посланников, которые прошли. Ибн Мандур фи Лисан аль-Араб — это книга, которая специализируется по значению арабских терминологий и слова. Для Ибн Мандур, книга Лисан аль-Араб, он говорит: бид'ат — это все, что новое придумано. И то, что в религии внесено новое после ее завершения. Есть понятие бид'ат в науке, когда придумается новые научные открытия. Есть бид'ат касаемо абсолютно разных направлений нашей жизни. Поэтому бид'ат в таком, скажем, лингвистическом ее значении, это слово хорошее, приносит нам что-то новое, развивает нашу жизнь и обновляет ее. И с точки зрения терминологии, вот бид'ат как термин, есть очень много, скажем, определений у разных ученых, и они взаимодополняющие друг друга наверняка. Из них самый такой объемный это определение имам Аш-Шатиби, рахимахуллах, где он говорит: бид'ат — это новая религия или новая дорога, придуманная в религии, наподобие шариатских установок. Она похожа на нее, но в действительности она противоположна ее. И цель, которая приближаться к Аллаху Субхану ва Та'аля и усиленно поклоняться Всевышнему Аллаху. Имам Ибн Таймия дал определение бид'ат о том, что это
Бид'ат в религии, то, что Аллах не установил, и то, что посланник Аллаха не призывал. Не призывал как обязательство и не призывал как желательное. Это определение имам Ибн Таймия. Определение имам Ибн Раджаб, он говорит, для бид'ат, и он дал другое, скажем, понятие бид'ат. Бид'ат – это то, что придумано, не имеющее отношения или основы, или корни в религии. А то, что имеет отношение или корни в религии, не называется бид'атом, даже если словарным или языковым можно назвать его бид'атом, а шариатский термин бид'ат не называем его. Имам Ибн Аль-Афир говорит о том, что бид'а бывает два вида. Бид'ат худа и бид'а далаля. Бид'ат – наставление на путь истины, и бид'ат – заблуждение. То, что соответствует, или то, что противоположно приказу Аллаха и посланника его, то это попадается в порицание и отрицание. И то, что попадается под как хвалимо или приносящий пользу для ислама и мусульман, он попадается под название побуждаемого, одобряемого и не называете его порицаемого. Например, то, что касаемо щедрости человека, который расходует на пути Аллаха Субхану ва Тааля, это из благородных действий, которые нельзя назвать ее бид'атом. То, что имам Аль-Газали в книге его «Ихья улюм-ад-Дин», он приводит такое определение для бид'ата. Он говорит, то, что говорится по поводу новшества после ниспослания пророка Мухаммада ﷺ, то не все, что придумали люди после пророка, является порицаемого. Порицаемого – это то, что противоречит утвержденной сунна или противоречит шариатский указ от Аллаха Субхану ва Тааля. Даже наоборот, некоторые вещи, которые необходимо их придумать для того, чтобы облегчить условия для людей. И здесь, после рассматривания нескольких определений, нескольких ученых по поводу определения бид'ат, здесь поговорим по поводу границы бид'ата, потому что некоторые люди называют абсолютно все, что в нашей жизни бид'ата, то, что не было во времена пророка Мухаммада ﷺ, и вопрос доходит до абсурда даже. Где границы бид'ат? Где аргументация этого бид'ата? И здесь есть две направления у ученых. Первое направление – те, которые расширили границы бид'ата и охватывали абсолютно все, что придумано после пророка Мухаммада ﷺ, и называли его бид'атом, будто это в поклонении, или в общении, коммуникации, или в традиции людей. Все, что люди придумали, называют его бид'атом. И это, скорее всего, лингвистическое название. Из этих людей был имам Аш-Шафи'и. Аль-имам Аш-Шафи'и, как передает от него Ибн Хаджар, он говорит, бид'ат бывает два вида. Бид'a хвалимая и бид'a порицаемого. И передал от него такие слова, где имам Аш-Шафи'и говорит, аль-бид'ату иннаха дарбан. Бид'a это две направления или две дороги. Дарбуль ауаль, первое направление, то, что было придумано в ней, противоречащий Коран и сунна пророка Мухаммада ﷺ, или противоречащий довода или коллективное мнение ученых, то этот вид бид'ата считается заблуждением. А второй вид, то, что было придумано для блага людей, не противоречащий Корану и сунна пророка Мухаммада ﷺ и довода и коллективное мнение ученых, то этот новшество или бид'ат не является порицаемым. Дальше из этих людей, которые расширили понятие бид'ат, это известный факих Султан аль-Уляма
Аль-Изз ибн Абдиссалям. Аль-Изз ибн Абдиссалям, он дал определение бид'ата, немножко расширил ее и сказал, бид'ат бывает 5 видов. Сказал то, что не знакомо с эпохой пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, то бид'ат делится на бид'a обязательная, бид'a ваджиба, бид'a мухаррама, запрещенная бид'ат, бид'a мандуба, желательная бид'ат, бид'a макруха, нежелательная бид'ат, и бид'a мубаха, и дозволенный бид'ат. Он разделил бид'ат на эти 5 соответствия шариатской установки: аль-ваджиб, валь-мухаррам, валь-мандуб, валь-мубах, валь-макрух. И он дал определение и примеры, что может считаться ваджиба, бид'a ваджиба. Например, он назвал илм наху, наука грамматики арабского языка, о том, что она относится к ваджиб, бид'a ваджиба, потому что без нее невозможно понять Коран. Бид'a мухаррама, например, эти новые течения, которые в исламе появились, мурджиити, хариджити, аль-муджассимити и так далее. Бид'a мандуба, или желательная бид'a, это то, что необходимо для развития мусульманских знаний, как открытие школы, открытие различных институтов, университетов и так далее. Нежелательная бид'ат – это то, что люди украшают мечети, украшают мусхафов. Дозволенная бид'a мубаха – это то, что люди здороваются после намаза, кушают разнообразие в еде, в одежде, в жилье, то, что он является дозволенным. Итог этой группы, если итогово то, что говорит вот эта группа, которая расширили понять бид'ат, то их определение для бид'ат исходит из словесной, словарной ее значения. Они сделали ее общее, охватило абсолютно все, что было после пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, но при этом они разделили ее на хорошую и плохую бид'ат, все соответствие, зависимо от соответствует шариат или противоречит шариату. Вторая группа – это те, которые сузили понятие бид'ат и ограничивали ее только в рамках религиозных установок. Представители этой группы – это имам Ибн Таймия, Ибн Раджаб аль-Хамбали, аль-Хафиз Ибн Хаджар аль-Аскалани. Эти ученые, они ограничивали название бид'ат только те вопросы, касаемые вероучения, акида и ибада, поклонения. Как Ибн Таймия говорит, бид'ат – это то, что противоречит Коран, сунна и коллектив этой уммы в вопросах и'тикадат, вероучения, и в вопросах ибадат, поклонения. Также Ибн Раджаб аль-Хамбали дал такое же определение и ограничивал понятие и название бид'ат только в вопросах, касаемых религии. И сказал то, что имеет основание в шариате, его нельзя назвать бид'атом, даже если лингвистически он будет называться бид'атом. Также имам Аш-Шатиби дал такое же определение, такое же понятие. Они не, как имам Аш-Шатиби, например, говорил, это считается самый, как шейх Юсуф аль-Каралави говорит, это самое объемное, приемлемое определение для бид'ат, имам Аш-Шатиби, и где он дал четко и ясно о том, что это новая придуманная дорога в религии, похожая на шариатские, внешние, но в действительности не похожие, с целью приближаться к Аллаху Субхану ва Тааля и поклоняться Его наилучшим образом. В вопросах поклонения, в вопросах религии ограничили вот этого понятия. Поэтому у них бид'ат имеет одно значение. Это то, что было придумано после пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, в вопросах религии, в вопросах шариата, и то, что после смерти пророка, саллаллаху алейхи вассалям, как законодатель, вопрос касаемый шариат,
вопрос касаемо акида завершился, и мубтадъ, вносящий в новшество, он выставляет себя как законодатель, который придумает что-то в религии, и это отвергнуто, шариат неприемлемо не воспринимает этого. Какие бывают разновидности бид'ата? Имам Аш-Шатиби разделил бид'ат на два вида, два разделения. Это бид'а хакикия, настоящая, действительная бид'ат, и бид'а идафия, дополнительная бид'ат. Бид'а хакикия – это то, что противоречит доказуемым в Коране и в Сунне пророка Мухаммада ﷺ решение, как запрещать дозволенного или дозволять запрещенного, как некоторые, например, запретили для себя кушать мясо, боясь о том, что у них будет аппетит развиваться сильно, для того, чтобы усмирить себя. Они запретили дозволенного. Это бид'ат, то, что неприемлемо, это действительно бид'ат. А дополнительный бид'ат – это то, что в нем присутствует два элемента. То, что с одной стороны есть для него что-то похожее в шариат, имеет с одной стороны основание, а с другой стороны он является новым, не имеющим никакой отношения в исламе. Также есть другое деление – это бид'а хасана и бид'а сайя. Хороший бид'ат и порицаемый бид'ат. Бид'а хасана и бид'а сайя, они дали определение на основе изречения пророка Мухаммада ﷺ. Достоверный хадис пророка Мухаммада ﷺ, где он говорит: «Ман санна фил исламе суннатан хасана». Это у имам Муслим этот хадис. Достоверный. Тот, кто установил в религии, в исламе хорошие традиции, для него будет награда, то, что он сделал, и награда те, которые последуют за ним. وَمَنْ سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ سُنَّةً سَيِّئَةً. И тот, кто установил в ислам плохое начало, будет для него грех, и грех те, которые последуют за ними. Этот хадис устанавливает о том, что в исламе есть хорошие традиции, и есть плохие традиции, и есть последствия всему этому. Поэтому то, что хорошо и подчиняется и приносит пользу для ислама и соответствует целой шариата, он является дозволенным, а то, что противоречит, является порицаемым. И можно здесь подытоговать этот вопрос тем, что есть хадис пророка Мухаммада ﷺ, где он говорит: «Куллу бид'атун далаля, куллу мухдатин бид'а, ва куллу бид'атун далаля». Каждая новая вещь или новшество является бид'атом. И каждый бид'ат является заблуждением. Это открытый хадис, охватывает абсолютно все. И есть хадис пророка Мухаммада ﷺ, который ограничивает полномочия этого хадиса, где пророк ﷺ говорил: «Ман ахдата фи амрина хаза ма лайса минху фахуа рад». Тот, кто придумает в наше это дело то, что не относится к ней, он будет ввергнут. Вот эти два хадиса, они друг друга ограничивают. Поэтому, если завершит речь и разговор о том, что ученые разделились в понятии бид'ат и границы ее, и что ограничивает ее, поэтому один хадис пророка Мухаммада ﷺ ограничивает другого хадиса, и они определили, основная часть ученых, о том, что понятие бид'ат – это понятие, касаемое именно религиозное учения, которые установлены в Коране и в Сунне пророка Мухаммада ﷺ, и которые с доводами и иджма, единодушное мнение ученых. А то, что придумано после с пророком Мухаммада ﷺ, очень много вещей, которые подчиняются исламу. То, что сделал Абу Бакр ас-Сиддик во время Абу Бакра, когда собрали Коран в единую, Абу Бакр ас-Сиддик вначале был противником такой идеи, потому что пророк ﷺ этого не сделал. И после этого Аллах Субхану Тааля дал ему возможности, и они собрали Коран, и никто не порицал такое действие. Умар ибн Хаттаб, который собрал мусульман для совершения коллективного таравих намаза в мечетях, то, что не было сделано до этого, и назвал данное действие «Ни'маль бид'ату хия», наилучшее в новшество это. Очень многие новые действия, которые люди совершали, например, от таби'и,
Яхья ибн Ма'мар, он цифровал Коран для того, чтобы облегчить его чтение и его исследование. Появились потом новые науки, новые методики распространения ислама. Все они подчиняются Корану и служат Корану. Все эти вещи, они относятся к новшествам. Но это новшество, которое есть, она не является порицаемого, потому что она не носит какой-то новую установку в религии, не запрещает чего-то дозволенного и не дозволяет того, что является запрещенного, потому что религия от Аллаха завершена, и законодателем Аллах и посланник Его слово завершено для нас. И это достаточно для нас. А то, что касаемо абсолютно вся наша остальная жизнь, пока нету текста запрещающего, все является дозволенным. Джазакум Аллах хайр за внимание. Увидимся в следующем сюжете, когда мы будем говорить, иншаллах, про месяц рождения пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям и мнение ученых по этому поводу. Джазакум Аллах хайр. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатух.